Поехали. Даст 2. Киосуки. Папа. Ника. Загон. Давайте так, давайте новый вид просмотра демки сделаем. Коли нас уж так много, будет интересно. Давайте сопоставлять. Давайте сопоставлять Киосуки и Ника. И сопоставлять, например, молодого. С кем? С Фолином? Нам просто видите, почему интересно, например, ну, на мой взгляд, на мое мнение, почему было бы молодого с Фолином интересно сопоставлять. Просто потому что они как бы, ну, грубо говоря, на одной роли, но сейчас Фолин действительно Ксерата, молодой Ксерата. То есть думаете, Авик и Рифлу, Авик и Рифлу, Авик и Рифлу. Ну, как будто нелогично. Киосуки Ника, потому что Киосуки типа забрал его роли. И я подумал сделать Фолин, вот, и молодой. Молодой с Моноси. Работаем, блядь. Молодой Фолин, по идее. Ну, по логике вещей, да. Ладно, давайте смотреть, поехали. Тут Эйс будет в пистолетке. Давайте немножко микру разберем. Я такой очень люблю. Так, игру слышно? Все хорошо. Молодой Фолин. Да-да-да, так и будем делать. Ой-ой-ой. Так, давайте смотреть. Сейчас я хочу все. Вы еще по одному выходите. Как он это Охуеть. Ладно. Тут, я думаю, не нужны прям какие-то особые комментарии. Именно с точки зрения... Ну, вот он проверил мидл. Ган в руки, идет в упор. Почему он идет в упор? Ну, у них как бы их двое. У них должна быть комбина упор и вдали. Ну, это всем очевидно и понятно. Другой вопрос. Да, спокойствие. Я на своем бусте ролике разбирал как-то, но тут такой момент. Мы как бы идем в упор, чтобы слушать. Мы можем и слушать тэшку быструю. Можем быраш, а можем одного люркера. Так. Он слышит быраш. Что нужно сделать от быраша? Обычно, когда люди рашат Б, они кидают флешку что-то типа того, и что-то типа через верх. То есть там, ну, у хорошей команды разобрано подобным образом. Смотрим. Первый флеш вылетает бам. Вторая флеш вылетает бам. Два набора. Ну, и третий флеш. Бля, ебать, я прям ровно, прикиньте, нарисовал все флешки, которые только что сказал. Одна здесь и одна через верх. В итоге так получается, что он задоджил все три. И сразу после флешки он поворачивается. Ну, эта часть микры, она просто, ну, я думаю, для всех очевидно. Отвернулись, повернулись. И вот тут интересно. Фолин отводит прицел, и видите, ну, как бы, то, каким образом сейчас Фурия рашит. Ну, это отвратительный раш. Я, честно говоря, видя такую пистолетку, сразу хочу, там, знаете, победу отдать вот им. Ну, не только в пистолетке, а вообще в целом. Но я не понимаю, как можно вот так зарашить. Какая-то очень дистанция глупая, да. То есть, он же от прицела отводит, а другие должны выходить разменивать. То есть, Юра, как минимум, должен быть здесь. Этого здесь нету. Поехали, замедляем, рассматриваем. Просто упал на прицел, shit happens. Сразу, да, вот он убил отсюда, он сразу начинает двигаться. Смотрим именно на его модельку со стороны, насколько она противная. Посмотрите на количество вот этих стрейфов. Видите, как он меняет направление. Теперь смотрим на Юру. Что знает Юра или что знает Якиндер? Давайте Юра. Юра знает, что игрок где-то вот здесь под ящиком был. Видите, куда прицел? Теперь смотрим на второго игрока. Видите, куда прицел? Вот это сила Киосуки, я считаю. Вот это реально его сила, которую, ну, просто другие игроки скоро все будут так делать. Так делал Робс, так делал я Моноси, так делал Ника, так делали еще многие другие игроки. Но просто держите в голове, что всегда есть такой тезис, такое понятие, как последнее известное местоположение. То есть Фолин мог сказать car right, да, условно там, да, тачка справа. Да, и что Юра, что Якиндер свой прицел, вот просто доказательство слов, да, куда вот он ставит, да, понятно, он стреляется здесь, еще раз, бам, первая постановка прицела, раз, это важно, просто надо уметь это делать, и постановка прицела, где Якиндер, постановка прицела 2, видели, да? То есть он меняет свое местоположение, прям моментально, прямо это все делается во время раша, он не боится этого делать. И это прям часть микры, которая, ну, вне сомнений супер эффективна. То есть он, знаете, он уворачивается от прицелов оппонентов. И это действительно так, это не какие-то сказки. Вот, например, молодой, который уже по инфе выходил, он просто флешку, да, словил сейчас. Просто интересно как-то. Вообще ни у кого прицела на нем не было. Ну просто, ну это жестко. Это просто жестко. Ебейшая флешка от Моноси. Базар. Смотрим. Ебейшая флешка от Моноси на хлопу. Важный момент. Ну просто флешка, которая взорвется в воротах. Почему она хороша? Да, потому что он стоит здесь, и она взорвется у него как бы вот тут. Да, но ее надо правильно кинуть. Давайте посмотрим, как она залетела. Он прямо в воротину кинул. И вторую тоже над ним.
Ну, это, знаете, это называется адаптация, да, то есть, когда мы кидаем гранаты, мы должны понимать, где наш тиммейт и куда он сейчас смотрит. Наш тиммейт здесь, он смотрит сюда, хорошо, если флешка взорвется здесь, и здесь, здесь, и где-то здесь. То есть, вся вот эта линия будет хороша. Важно ее не перекинуть. Если мы ее перекинем, то наш тиммейт тоже ослепнет. Короче, невероятно крутая работа, и там Ксерат сказал, что он не хочет отдавать эйс. Но Киосуки просто пошел и его в попку. Компьютерной игре CS2. Вообще не руинит, красавчик. Ксерат идет тащить. А я в интервью смотрел, он сказал, что типа... Понял. Так, вопросы, поехали. Зачем Юрий прыгает на бокс? У него чел на широком выходит. Почему он не выбегает вторым на трейд? Отличный вопрос, но я, знаешь, что тебе скажу? Что много вероятно здесь присутствовал такой у него в голове момент, что он хочет убить типа за иксом, а как ты заметил, когда залазишь сюда, ты можешь убить типа за иксом. Ну, знаете, как бы и рыбку съесть, и, ну, вы сами знаете. Короче, Макс крутой. Теперь смотрим. Макс сейчас еще, но эко мы скипаем с вами, чтобы вашу фокусировку, так скажем, держать в тонусе. Поехали, смотрим за Максом раунд и за Falcons в целом. 4 длина. Здесь интересно, да, то есть попадают в кол. Иногда в мире профессионального КС на тир-1 случаются вот такие замесы. Не самая распространенная история, но такое бывает. То есть сейчас как минимум у нас 4 DL старт от Falcons. Куксан соло Б. Его задача сыграть антираж, скинуть в смог, там молик, неважно, закрыть, сделать все, чтобы на него не могли выйти. А в свою очередь у этой части карты задача, если будет замес драться до конца, если никого не будет, посадить, оставить здесь одного игрока. Ну, и там неважно какой геймплан, сейчас увидим, и просто разойтись, да. Чего, бля? Просто посмотрите на это. Чел в длину выходит. Геймплей на тир-1, пацаны. Кто хочет на тир-1? Да, он сгорел. Здесь, ну, я думаю, не нужны какие-то излишние комментарии относительно того, что здесь делают типы. Они просто врывают с двух сторон, жестко контрят Марека. И как бы гэмбл не удался, да. То есть драка была, но не совсем удачная. Видите, на Б сразу закрывается смоком. Почему? Если получит вот эта часть карты информацию о том, что на длине условно 4, хотя, ну, тяжело, но можно, чтобы никто не смог зареактить и выйти на Б, на одного. Это классика абсолютная, которую почему-то весь мир на фейсете, да, 3500 L, те самые... Кёльн будет на старой версии, да. Вот. Ну, короче, люди не могут этого понять, что нужно закрывать смоком, нельзя давать реактить, и когда команда вот здесь четвером, они должны потом расходиться и как-то помогать. Вот Илья, в принципе, уже этим занимается. Вопрос к Ника. Он дал фраг и погиб, правильно? Чел сгорел после. Так, с Никой понятно все в этом раунде. Смотрим за Киа. Смотрим дальше за Киа, суки. Киа Рио. Так, Киа Рио. Киа Рио подсадил, но это не Киа Рио, это жесткий на самом деле игрок. Киа Рио, это как оскорбление для него будет. Так. Первый будет выходить, да, судя по всему, молик тачка. Хае в упор неплохо было бы увидеть. Опять же, вот важный момент микры. Важный момент микры, которые выпускают 99% игроков сейчас на ваших экранах. Молик, не стена. Кинули молик, поконтролили, и только потом двигаемся дальше. Блять, я так устал смотреть на то, как люди... Вот, смотрите, вот человек кидает молик, ставит прицел, и даже здесь он контрстрейфит, обратите внимание. Почему? Да вот почему, смотрите. Вот мы прячемся, мы здесь прячемся. Смотрите, внимательно. Это важный момент микры, опять же, Максима. Мы здесь прячемся. Дали молик. Раз. И видите, как моделька двигается? Если мы встаем в этот момент, моделька заходит за экран, за ворота. Потом снова вас пикает. Вот так. Оп, оп, видите? Видите, как это происходит? И мы должны отконтролить. И только после того, как мы отконтролили молик, вот только после того, мы занимаемся уже всеми остальными вещами, скажем так. Так, смог Хае. И вторым все-таки будет выходить. Флэш. Легкий размен. Ай-яй-яй, чуть-чуть не хватило. А, что, думал, что убил? А что с... А что с Ильей? Подождите. Ника заорал найс. You didn't kill, didn't kill, didn't kill, didn't kill, didn't kill. Ебать, а под чем Ника играет? Что с ним? Осуждаю. Как он его сбил этим моментом? Обидно.
Что ж, дорогие друзья, маленькая рекламная пауза. Хотел бы вам напомнить про такую замечательную программу, как ExitLag, которая позволяет вам, благодаря тому, что использует искусственный интеллект и свои личные узлы связи, улучшить ваш пинг от вашего провайдера до сервера. Особенно это касается немецких серверов на Фейсе, с которыми сейчас у нас в последнее время проблемы, и зайти туда почему-то тяжело, многие получают баны. Ну и, конечно же, вы сможете снизить пинг, если вы живете достаточно далеко от сервера, потому что ExitLag использует самые оптимальные маршруты от вас до сервера игры. И я вам немножечко продемонстрирую, что нужно сделать здесь для того, чтобы эта программа работала у вас на полную. В правом верхнем углу в поиске находите Counter-Strike 2. Он предложит вам автоматически выбрать сервер Европу. Так и поступайте. И просто после этого заходите в игру. Главное, смотрите, чтобы тумблер был включен. Если же с немецкими серверами есть какие-либо проблемы, вы выходите из игры. Здесь выбираете, напишите в поиске DE и выбираете сервер другой, который больше подойдет вам, и пинг у вас с ним будет меньше. Обычно Фейс использует Фалькенштейн или Франкфурт, но я все же рекомендую пользоваться Европа Автомат. Также вы сможете заходить в Discord, если у вас с этим есть какие-либо трудности. Также включайте тумблер, перед этим ищите в поиске. Ну, я лично использую сервер Лондон, вы можете использовать любой другой. Также любые проблемы с Дискордом пропадут, поэтому крайне вам рекомендую по промокоду для первой покупки Jerry CS2 купить ExitLag со скидкой целых 50%, а мы с вами продолжаем. Пора ника включать. Пора и честь знать. Молодой. Окей. Как молодой убивается скаута? Давайте следующую рубрику. Да забей, там баг с клатчем произошел. Такое бывает. Ребят, иногда ваши же собственные тиммейты вам руинят информацией. Это отдельная тема для разговора. Два снизу, да, пробегут. Раз. Чё? Это как? Смотри, что делает. Смотрите, у него прицел для того, чтобы надамажить, да, то есть игроки, которые будут прыгать, с большей вероятностью получится довести прицел до них. Видите, какая постановка прицела? Постановка прицела таким образом, чтобы пропрыгивающего просто попасть в него хотя бы, да? А получается вот так. Смотрите, игрок проходит снизу. Это... Ну, честно и откровенно говоря, я не знаю, что Илья хотел сделать. Я 1000 раз видел следующий элемент. Люди бегут два снизу, первый пробегает, второй пробегает, и в момент, когда пробегает второй, открывается тип и убивает, игрока на C58, да, вот. То есть создано это для чего? Когда первый игрок пробегает, ты думаешь, окей, первый пробежал, могу тагнуть. Если тагаю, если попадаю, отлично. Если я не стреляю в первого, я выстрелил во второго. И в момент, когда ты будешь стрелять во второго, выйдет Монос и тебя убьет. Но здесь выглядит то ли баг, то ли какая-то фишка, которую, я не понимаю. Я не знаю, что здесь хотел сделать Монос. Я не могу ответить на этот вопрос. Есть ответ. Условно там, да, может быть такой. Ответ может быть следующим. Моноси знал, что здесь будет скаут. И фактически, если с его прицела глянуть, ему просто оставалось ЛКМ нажать. Вот. При этом здесь прицел вот так. Просто, знаете, просто подумайте над этим. И мне все-таки кажется, что сложно. Вот это, знаете, это такой настолько игровой момент. Почему C58? Да это из 1.6, я не знаю, мне как-то то ли Литл рассказывал, я уже не помню. Ладно, обидно. О, Киосуки с авиком. 3 будут достоять. Но что касается ролей Ника, например, да, он как бегал в шорт в начале раунда, так и бегает, по крайней мере, сейчас за защиту. Потому что он дернул прицелом со скаутом в последний момент. То есть это флик, это был флик такой, мини-флик, понял? Ой-ой-ой, как же это приятно было. О, блядь. Это настоящий оргазм. Ладно, смотрим за Фольным, как и обещал. Не дочекал просто. А вот играл бы он при Fire карту, но папа Фоллин, понимаете, он другими задачами занят. Он занят всей картой. Ему некогда играть при Fire, это не оскорбление, это просто факты. Так, ладно. Этот раунд для нас закончился. Еще 3-1, и прям выглядит так, что практически каждый игрок Falcons сильнее. Абсолютно. Ну, кроме, наверное, молодого. Молодой сильнее всех. Опять 4 длина. Это какой-то странный. На 2-0, 2-30. Я бы вообще 2-0 не ставил. Это какие-то... На Кёльне здесь магия происходит. Фальконы как вылетают. Так, Илюха, Моноси, Ника. Что по Ника в этот раз? Опять Ника в КТ. Ну, я не вижу здесь, например, свапа, да, такого прям жесткого свапа ролей. То есть здесь... Пока что вот он занимается всем тем, чем он занимался обычно.
Вот абсолютно все то же самое. Ходит, кидает гранаты, сейчас подберет вторую хаешку, будет кидать эту хаешку в шорт. Вот, типа, типы занимают шорт, он кидает хае то ли под лестницу, за спину, не угадал с хае. Не угадал с хае. Вот так вот, да. То есть это чисто его классическая роль. Здесь ничего не поменялось. При этом 4А. Кстати, обратите внимание на набор скорости от Тесоса, да. То есть это тоже чувак очень хорошо микру знает и чувствует. Видите, огромное количество передвижений. Как думаешь, кемп без БК их сильно сказал? Сомневаюсь, сомневаюсь. Я думаю, им еще и нужно время. Ага. Ну, это прикол какой-то. Не будем разбираться в... А, ну и здесь вот. Самое смешное, что он даже здесь контр-стрейфит. Интересно, так, а кого нам надо? Молодого? Посмотрите, почему он погиб. Сейчас изучим. Так, молодой смотрел мидл. И тут ему дается какая-то информация гнилая от семерки. То есть вот этого чела и Киндер говорит. Керлонг. Окей, I take long. Ай! Ну, блядь, жизнь жестока. Что думаешь о том, что убили механику разгона на месте? Я думаю, что ее чуть-чуть починят. Ну, мне так кажется. Мое мнение. Мое мнение. Так, ну здесь Илюха просто, знаете, в тире. Первый клиент подъехал. Сейчас второй клиент подъедет, да? Да, просто выбегает. Ну, как? После этого они проиграли 13-7. Почему? Зачем? Can you explain to me? Никель говорит, они за Т-роли поменяли. Базар. Ну, за КТЕ я пока... Вот, опять Ника в шарте, все то же самое. Да, ладно, короче, это скип. И сейчас пойдет камбэк, да? Сейчас пойдет величайший камбэк. Так, Киосуки, антираж. Молик. Калаш в руки. Понимаешь, что раша нету, сразу берет ножик. Достаточно опасно действует. Так, и стоит в упоре. Опять же, обращаем внимание на модельку. Моделька постоянно пытается набрать скорость, чтобы ее не отпикали. Куксанчик на байте. Ника свою классическую роль делает абсолютно. Ничего необычного. Так, выкатили смычок, как Киосуки отыгрывает классический на B1V двухсторонний. А, ну он здесь видит, что здесь если человек будет проходить, у него макушка будет торчать. Это, кстати, тоже, ну, определенный геометрический скилл, как по мне, да. Тут в моменте, видите, в моменте видно, что здесь есть такой гэп в смоках. Если в него смотреть, в нем просто, ну, пройдет голова. Это просто мелочь, но приятно. Ника украл все позиции у Джерри. Факт. Я заметил такую штуку, что если команда проигрывает и улыбается, как это было в случае с Фури, то они зачастую камбэчат. Это, скорее, ты заметил просто одной из составляющей менталки, да, то есть, что менталка у этой команды сильная. Так, там какое-то большое сообщение, сейчас посмотрим. Так, надо развеивать. Блять, как же он фармит. Ай-яй-яй. Так, давайте смотрим. Классический момент сплита точки Б. Закрываем тэшкой, закрываем смок, смоком тэшку. И идем, делаем выбор. Идем 2 мидл. Ника тоже будет играть мидл. Поехали. Итого мы втроем против вот этого всего. Поехали. Флэш, хороший доспрей. И, ну, тут видите, опять же, да, например, почему молодой не убил? Потому что это командное взаимодействие произошло. Почему произошло командное взаимодействие? Смотрите. Молодой идет убивать Киосуки, но понимает, что тут Куксан стреляет. То есть, как бы, Макс погибать должен, он слепой. Он слепой, он должен погибать. Но командное взаимодействие спасло его. Молодой решил убить другого игрока и был за это наказан. И здесь, если бы Макс знал, что еще один игрок, он бы вышел на широком и убил его. Но вот игровой момент. Киндер находит важнейший фраг, и тут у меня уже больше вопрос к Ника, почему он не врывал. Это очень странно. Абсолютно... понял, почему не врывал. Он пошел еще за хаешкой, да? Ну, логично. Папа Фолин, что с тобой? Хорош. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, это сложная ситуация была, кстати. Знаете, вот он вроде бы должен всех убить. Вот сейчас я покажу момент. Вот здесь. И вот я считаю, что когда Ника хладнокровен и заряжен... Вот давайте, я даже говорить не буду, вот вы мне сами скажете. Сейчас отвечу на все ваши вопросы. Как вы считаете, вот когда Ника хладнокровен играет свой прайм, он куда выйдет? Давайте разберем сразу. Выход налево, это равно 1 против 2, и он это знает. Выход направо сейчас, это сейф, и его тиммейты будут, ну, как бы драться, а он если что подключится. Ну, направо, ну, согласитесь, да? Разбор провала Ника. Ну, вы поняли. Все прям, ну, элементарно. И
Вот, смотрите, когда вы смотрите КС, это не всегда видно в лайве, но вот такие мувы, они решают исход раунда. Если бы ему сейчас хватило хладнокровия уйти сюда, закрыться, дождаться тиммейтов, они бы выигрывали этот раунд, счет стал бы 6-1, и хрен бы Фурия зацепилась. А в итоге, смотрим на экран Киндера. Вот он, чел, стоит 20 хп за ящиком. Легкий фраг. Легкий фраг. Вот как так? Наказал за КТ? Базар, конечно. Ребята, мы с вами смотрим Ника, Киосуки, Фоллина и Молодого. Но за Фоллином пока, честно говоря, смотреть нечего. Вот такие вот раунды, к сожалению, проигрываются. У этого парня сегодня уже 5-й ММ подряд. И у этого парня 5-й ММ подряд. Но есть нюанс. Тот, что веселый, может и не выиграл, но выполнил задание в пари-пас. А этот парень, он просто еще не видел эту рекламу. Регистрируйся в пари-пас сейчас. Просто продолжай играть и получай в награду скины и ценные призы. Блядь, 16 на 2. Ёбана в рот. Как же это... А, еще вот так вот. Ладно, мы этот момент опустим. Так, будем смотреть за кем? За Ника. Опять Ника на своих позициях. Буду постоянно это отмечать. Киосуки с Авиком это какой-то рофель. Это рофель картофель. Да мы всех смотрим. Просто у нас основной фокус на 4 игроков. Вот прям. Основной фокус на 4 игроков. Мы даже меньше макро смотрим. Мы смотрим вот именно... так, смотрим. Давайте вот сейчас Киосуки с Авиком. Как бы это ни звучало. Так, вот это мне нравится. Опять же, да? Ну, тут все очевидно, но на самом деле, знаете, вот в мелочах как бы все понимается. Только что вражеский снайпер сделал выстрел. И что это означает? Он сейчас будет передергивать затвор. Поэтому можно пикнуть. Бам! Куда ты лезешь, Вася? Ну, это очень... Это знаете, вот это именно... Так, Люсь, давай без, ну, приколов, ладно? Так, здесь широковато открылся, но все равно свой фраг дал. Это скилл. Это скилл, короче. Ну, мне очень нравится, как он здесь сыграл. Вот здесь только широковато достаточно, ну и ладно. Так, что по Нику в этом раунде? По Киосуки посмотрели. По молодому еще хочется посмотреть. Так, молодой на Дасте. Бам, флешечка, под флешку. Пробег в яму, еще видел, что смог. Собирает угол, который ему максимально удобно. Вау. Ну, это... Да, так он должен был Макса убивать так-то. Ну, он очень хорош. Он очень хорош. Так, а что с Ника? Где погиб Ника? Не выиграл, да, дуэль свою? Очень же... Да ну, блядь, это же мой геймплей с фейс-то. Но здесь, я считаю, вот мое мнение, вне сомнений, Ника сделал все идеально. Смотрите, летит молик. Он за него выходит, еще и получается почти шифтом. Все, он не подгорел. И сейчас у игроков здесь, у них складывается впечатление, что АВП тут, Тессес погиб здесь, а здесь молик. Следовательно, исходя из такой информации, вот тут никого не должно быть. Видите, куда он смотрит? Это отыгрыш информации называется. Вот то, что я вам сейчас обрисовал. Ну вот так вот. Ну вот, ну вот так вот, ребят. Ну вот так вот. Ну честно. Ну как есть. Ну не убил. Ну все сделал правильно, не убил. Так, Фурия берет третий. Киосуки дубль. 17 на 3. Может быть старый, кстати. Сколько Ника лет, чат? Всю жизнь человек ебал 4 на 3. 48 лет, 30, 28, 28, 28. Да, ну это, между прочим, солидный такой уже возраст. Придется... Знаете, на что возраст реально влияет, господа? Возраст реально влияет на то, сколько ты должен уделять времени игре для того, чтобы оставаться в тонусе. То есть в своем прайме. Если Ника нужно было играть раньше, там, не знаю, час ДМа в день, и он ебал все тир-1 турниры, то теперь, возможно, ему нужно будет играть час там, утром и полчаса вечером. И очень тяжело вот эту грань нащупать. Ника, кстати, тоже капитаном был. Так, поехали. Хаешка от Киосуки, классика. Бам, пробег. Молодой, без шансов. Опять же, запоминаем такие хаешки, нам это очень важно. Дикой врез. Авик типа сделал выстрел, из-за этого, естественно, минут 52 любой игрок абсолютно в здравом уме понимает, что не мог Авик сделать выстрел минут 52. Такая хаешка. Ну, как видите, под такую хаешку никто не пробегает по верху, под такую хаешку все пробегают по низу. Еще раз смотрим, как эту хаешку кинуть. Бежим с 2 кнопок, выше пятна. По-моему, с 2 кнопок он кидает. Да.
Так, по Киосоке все понятно. Теперь они поменялись ролями, теперь смотрим за Ника. Ника уже с Фомасом. Так, все, там фул занятия шорта. О, вот они. Донк и Леня Чоппер в миду еще. Вот это жестко было, кстати. То, что он вот так сделал. Смотрите. Такая флешка. Видите, вот это тоже часть микры. Посмотрите, что он делает. Он щупает чела и разводит его своими движениями. Бля, это гений какой-то. Я, ну, просто... Вот знаете... Бля, это просто гений. Я хуй знает, честно. У меня давно не было такого, чтобы, знаешь, вот ты смотришь за каждым движением и наслаждаешься. Смотрите. Флэш. И вот важный момент. Выходим на полустрейф не до конца. И, например, с экрана молодого, да, как это выглядит? Смог. Он увидел эту флэш и увидел часть чела. И он не вышел до конца. Видите, флэш взрывается. Он его байтит. Он идеально понимает, что его могут смотреть. Причем все это еще сделано с моделькой своего тиммейта. То есть он выходит, делает микрострейф назад, флэш взрывается, и под это все Ника еще можно пикать. Это, нет, ну это талант, точно. У нас же уже было. Но это очень сильно просто. В итоге переход после закрытия смока на 3Б. Мы с вами уже по макро много чего говорили, это все неинтересно. Давайте просто посмотрим, наверное, за молодым. Как он с авиком будет выходить в шорт, потому что очень часто авики вообще не понимают, что тут делать. Ой-ой-ой, как же это рискованно сейчас было вот эту флешку накидывать. Ну, глупость какая-то вышла. Он вместо того, чтобы забрать... Помните, мы разбирали микру Звейха? И обычно, когда ты выходишь третьим, четвертым, ты просто забираешь какой-то спот и ждешь, пока человек оттуда репикнет. А здесь так получилось, что то ли Фоллен, то ли кто-то заколил, что молодой должен флешку докидывать. Хотя вроде бы. Отдай флешки Юре, выходи и забирай с AWP. Но видите? Ну, тут забейте. Так, в итоге счет-то вообще рабочий. Они что, этот раунд тоже проиграют? Как думаешь, в чем причина просадок по индивидуалке убита? Я думаю, общее плохое состояние команды, мое мнение. Так. Они этот раунд выиграли. Неважно, у нас там матчи Кёльна скоро начинаются. О! Вот такие вещи я люблю. Смотрите. Помните, как он проходил под эту хаешку? И помните, что смотрел молодой и какой был вижен? А теперь обратите внимание вот сюда. Вот такие вещи я люблю. Эта хаешка ухудшает вижен для игрока атаки. И под нее можно пикнуть. Но здесь дуэли не случилось, к сожалению. Блять, как же он флешку съел, вторую обидно. Молик. Знает, что под молик, походу, никто не идет. Идет отвернутым. Поворачивается, чел тушит. Первый флеш его не слепит. А вот вторая слепит. И вот такие вот вещи. Давайте я вам покажу эти флешки. Уже разбирали, уже это все было, но это важно. Это первая флешка. По проводу, стоя под этот поребрик. И вторая флешка. И флешка молодого. Прижимаемся вот к этому ящику. Целимся как вот здесь. И докидочные флешки, которые слепят здесь тестятся, из-за чего он теряет вижен. И потом снова ловит вторую флешку. То есть, опять же, да, одни из самых успешных ретейков длины, они именно в раннем таймере, когда кидаются в левые и правые флешки. В среднем таймере бывает через флешку ворота кидают. Ну, просто сам смысл, что это супер круто и супер важно. Мне кажется, что Ника просел менталки, из-за этого начал просто инициировать какие-то действия, волноваться в дуэлях и быть неуверенным. Согласен с тобой. Есть такое. В итоге отыграли от мида через 2 авика и не угадали. Придется защищать длину. А, и он решил еще туда смог дать, типа. Нифига себе, он приколист натрия. Во. И вот такие комбины я тоже люблю. Смотрите, у нас сейчас один игрок здесь, один игрок здесь. И это тоже один из вариантов, как принять длину. Ну, один из вариантов, да, и АВП тут. И, например, если их авик делает выстрел, то мы можем все вместе можем стрейфануть. Давайте посмотрим, как это будет выглядеть. Ну, я когда такие моменты вижу, мне грустно за эту команду. Я считаю, что нет, я не буду смотреть матчи, ребята, у меня нет прав, мы будем с вами смотреть весь август все бласты. Ну, представьте, вот, вы молодой, вы снайпер, против вас Илья Моноси, один из лучших игроков мира. Вы открываете свой прицел, и вот как-то так получается, что ваши вроде бы тиммейты стрейфят, то есть это игровой момент. Это исключительно игровой момент. Вот ваши тиммейты стрейфят, они никого не видят. Вы тоже думаете, что надо стрейфануть, и вот как бы вы. Вот ваш геймплей.
Обратите внимание на то, где сейчас Илья сам находится и куда он смотрит. Видите, у него прицел вообще никуда не поставлен. Но он и не может быть поставлен, потому что это крайне сложно. И я бы даже сказал, что это вот, ну, просто проклятие сейчас какое-то для Илюхи случилось. Просто зашел в прицел и все. Здесь раунд заканчивается. Бля, Киосуки, почему ты Таиком шпилишь? Ты так с кольтом ебал хорошо. Ну зачем тебе это Таик? Кол Ксана сейчас заходит на стак пацанов. Пока что за атаку не посмотрели. Кстати, Фолин с Айком. Микрофолина. Старческий пик меда. О! Так он почти переиграл. Опять, видите, и в обратную с хаешкой тоже работает. Так. Здесь смотрим, как он решил пикать. Ой-ой-ой, да что ж ты делаешь? Ну, знаете, с его счетом, в принципе, почему бы и нет. Ну, блин, они как-то вот, знаете, именно вот в индивидуальные действия ударились. То есть, когда ты видишь такие вещи, что один авик заходит вот сюда, и при этом, например, не пушится шорт, как в раунде до этого, да, или не пушится Б там вдвоем, ты в такие моменты понимаешь, что, ну, как бы тут ну, счет в голову, счет в голову ударил. Да, это счет, ребят. Ну, вот видите. Ксан должен был остановить. Да. Так они не тренились, он делает full базу с фейс, смотрел его демки. Нет, дело не в тренировке, дело в ответственности. Когда ты с АВП заходишь сюда в соло и рискуешь, делаешь подобные мувы, при этом у тебя нет страховки, опять же, повторюсь, шорта или страховки стэшки, ты понимаешь одну вещь. Вот одну, к сожалению, вещь. Это риск, и он не оправдан. Но, опять же, повторюсь, счет 20-5. Много ли раз он рисковал за игру? Ни разу. Вот подобным образом ни разу. И, ну, почему нет? И Киндер, нет, и Киндер не просто бежит, и Киндер бежит под гранаты. Прилетает в middle смог. Вот, смотри. Смог прилетает, молик. И он под стук смока выбегает. Потому что в момент стука смока часто авики делают репозицию. И вот вам пример этого. Он видит, что летит смог. Даже вот, знаете, вот можно с его прицела это посмотреть. Это классический тезис. Смотрите. Он видит, что летит смог. И пока летит смог, обычно что делают контры? Контры ждут, точнее игроки атаки. Они ждут, пока смог раскроется. А потом бывает еще хаешки ждут. Ну, чтобы не попасться на развей. А здесь, видите, у них элемент. Да, возможно, это как бы сам Марек придумал, что летит смог, и он под стук смока один выбегает и пытается, ну, нахалявить, да. То есть Макс видит, что летит смог. Он такой, окей. Пока смог летит, попробую репозиционироваться. Репозиционируется, но натыкается, знаете, коса на камень. Элемент на элемент просто произошел. Это имел в виду осознанность в матче и как-то тренить. Осознанность — это понимание того, что ты делаешь, когда ты делаешь, зачем делаешь. Посмотри побольше моих разборов просто, и ты поймешь. Контра, она имеет определенные правила, скажем так. Блять, всем таких фрагов на фейсте. Еще раз. Это очень приятно. Можно с экрана Монекса посмотреть. Он просто его не увидел. Чуть-чуть, видите, тайминг. Какой же тайминг? Обидно. И Ника Б ретейкал, прикиньте, все это время. Ника такой, блять, они сейчас Б пойдут. В итоге вся команда сдохла, и никто на Б не пошел. Unlucky. Так, я суки. Поехали. Угу. О! Так, микрофолина. И еще в футбол надо поиграть. Ай! Хорошо. Плохо, не заблочил. Ай-яй-яй. Вот так вот. Знаете, эту пистолетку мы с вами уже видели. Ее основной смысл заключается в том, чтобы резко вот отсюда, откуда Куксан сейчас у Спирит видели, но Спирит мудреную делали. Кинуть смог, резко кинуть смог с банки, Куксан должен это делать, если я не ошибаюсь. Да, вот. Это мы у Спирит уже видели. Хорошая пистолетка. Кидаем смог подобным образом. Сразу прилетает флешка, и мы бежим на плюс В. При этом, если обратить внимание, да, на макро, то в моменте был один на длине. И если бы он вот этот вот халявный фраг не дал, то все по-другому могло бы закончиться. Ну, у Фольна реально халява. По матчу Нави Нип, карты Нюк, Инферно, Трейн. Кстати, на Инферно, я думаю, разъебашут жестко. О, 80к, спасибо! Отличный сегодня будет стримок. Сейчас мы с вами еще посмотрим, и я пущу вас смотреть матчи с кайфом. Потом вы будете их смотреть со мной весь август, и я, блядь, никого никуда не пущу, нахуй!
Так, Киосуки. Смотрим. Бля. Ну, это какой-то раунд. Знаете, я просто в ахуе с геймплея Фоллина. Просто посмотрите на это. Вот геймплей чувака, если что. Просто он садится. Как вообще вот этот угол убить, одному богу известно. Раз. Отбил. Сыграл в футбол. Контр смог. Контр отличная ГАЕ. Смотрите, просто как убить Киосуки, ребят. Учитесь. Вот так вот. Вот так. А потом не пули в двуххэповую не попасть. Ну, если что. Вот, ну, как-то так. Так, что с Ника? Дигл неинтересно. Так, Ника 5 на 9. То есть он вообще больше ничего за сторону атаки не сделает. Так, подождите, ну... Блядь, 5 Монуси погибает от молодого. Кстати, вообще видно, потому что Ника прям как я на фасике сейчас играет. Ну, именно потому, как он мышку держит прям очень хуево. Ну, в смысле, как я очень хуево ее держу. Ну, такое ощущение, Киосуки байтится, как оказывается, чисто противники смотрят на ультимейты на него, если бы нет, фрагов было бы меньше. Но мы же видели, как он и принимает, а когда он принимал, он выходил первым не раз, вот, или первым брал контакты. Просто они стоят в хороших комбинациях, ну, как по мне. Да иди ты. Да успокойся! Это демон. Это демон. То, что Илья вот так перебегает, это тоже демон? Но это демон. Ну, он вниз смотрит. Так он без армора. Смотрите на импанч. Как, блядь, попасть? Фликанете вот так? Кто фликанул бы? Ставьте плюс в чат. Факты. Ай! Блять, столько смешных моментов. Это, ну, бля, такая вот игра, да, такая вот игра. Иногда такое происходит. Это обидно для любого игрока вот так погибнуть, но такое бывает. Так, переключаемся на Киосуки. Так, давайте чуть вот эту тэшку мы просканировали. Мы уже 1000 раз видели, как эти тэшки сканируются. И будем смотреть уже на концовку раунда, чтобы не затягивать. Ну да, сейчас его тиммейты вне сомнений идут первым. Тест с антифлэш. Бам. О, очень хочется на выход шарта посмотреть. Очень хочется посмотреть на выход шарта. Так, письки не надо мерить, ребята. Кулачный бой видел. Отлично, кулачный бой от имба. В компьютерной игре CS2, конечно же. Так, смотрим за смок. И поехали. Гусь. Рамп. Ждем флэш. Флэш. О, он увидел гусь, кстати, флешку. Надо давить гусь. Еще одна флешка слишком хорошая. Кто так отсаппортил? Это гений. Вот это гений, ребят. Это продиджи, это пиздец. Просто я в шоке. Смотрите. Ксерата стоит на флешке, кидает себе флешку. Смотрим на Киосуки, он от нее отворачивается и сразу прицел ставит на гусь, потому что он понимает, кто кидает эту флешку и для чего. И вот этот вот человек, это гений. Посмотрите, что он делает. Он знает, что чуваку на гусе тяжело, про него подозревают. Он кидает вот такую флешку и кидает вот такую хае. Вместо того, чтобы стрелять. Вот отвечаю, так мало бы кто сделал. И просто посмотрите на то, как это хае, сколько хп оставляет Киосуки, по нему еще потом попадают. И он все равно убивает! Как он это делает? Ладно, смотрим префайр на гусь. Он на контроле выйдет, да? Ну-ка, мне просто интересно, вот именно. Ну, это слайд, это прям жесткий слайд. Это прям ультра слайд префайр. Просто посмотрите на Ксерата. Просто жесть. Видите, он контрстрейфит. Смотрите, как законтрить контрстрейфы от Киосуки. Блять, еще раз, просто посмотрите на его экран. Вот чел контрстрейфит, он пытается. Он просто пытается, смотрите. Ну, что там по контрстрейфам, ребята? Так, ну, итого, получается, молодой нереально отсаппортил гусю. Это прям супер круто было. То, как он отсаппортил, вот об этом муве надо слагать легенды. Если ваш тиммейт на гусе отсаппортить подобным образом, это очень круто. Блять, он вообще промахивается. Ну, я не знаю, вот какие у Ника были шансы? Давайте объективно. Ну, честно? Честно, да, чувствуется неуверенность. Чувствуется неуверенность от Ника, прям вот сумасшедшая неуверенность, именно с точки зрения, знаете, своих действий. То есть он просто видит, что у него там условно чел 21 на 8, и у него 5 на 10. И, ну, очень тяжело из такого выбраться. Ника двоих убьет сейчас. Давайте смотреть как. Распики от Нику.
Ждем. Жестко. Кольт ему дали, у него армор первый. А, ну тут просто сдинает типа, да? Неплохо. Уходим все вместе очень спокойно. Блин, ну вот в такие моменты, с другой стороны, смотришь на Ника и понимаешь, ну насколько спокойно он отыграл это, да? То есть многие бы замешкались. Запись стрима, да. Макс шел 18/3, да, мы видели. На МТК, Авика тоже видели, там что-то вин, луз, там что-то такое. Ой, какая хаешка. Смотрите, это жестко. Вот я такие моменты люблю. Смотрите на его микру. Ну, точнее, не на микро, а на его идею. Хае. Он понимает, что если будет игрок, который услышит, как он кидает хае, он может выйти с окна. И он его отыгрывает. Но Куксан слишком жесткий. Причем он убил его и как будто... Ну ладно, неважно. Короче, круто сделал. И Киндер легко получил свой экран. Дебют Макса 20 из 10, честно. Блять, ну то, что они общались вместо тренировок, это чтобы командную химию построить. Ну, мое мнение. Опять молодой ебать сейчас будет, да? Бля, как вот, если ты не... А, ну да, у Ника роль БП крайнего, кстати. А, выгнали его, выгнали Авик. Окей, умно. Умно, Никола. А что про Киасуки в этом раунде? Ксератик. Так, а тут прожим длины пошел. Папа Фолин чувствует. Резкая длина, опять ни одна флешка моду. Ну, ёб твою налево. Как играть? Вот как играть, когда у тебя просто вот такие фраги. Вот такие. Вот как играть? Флеш не слепит. Бам, легкий фраг. Ну, ребят, знаете, вот многие заходят такие, ну не то что хейтерки, я их называю YouTube комментаторами, да, и они такие, нахуй ты разбираешь, ошибки я найду, типути, вот эти сказки свои рассказывают, вот, и знаете, эти разборы, они помогают людям, у которых не такой высокий уровень осознанности, я объясняю действия, а вот если вы играете вот так, как молодой играет здесь, вы попадаете вот так вот, вы мувитесь вот так вот, и все это делаете неосознанно, конечно, блядь, вам нахуй эти видео не нужны, просто, вы понимаете? Просто они не нужны. Они вам не нужны. А есть вот такие вот люди, вот понимаете, вы посмотрите на его скорость. Посмотрите просто. Понятно, что вы мне скажете, Андрей, ведь многие кидают 2 смока. И только после этого начинают раскидывать. Но видите, в чем дело? Это резкий шорт. Это раунд резкий шорт. То есть вылетают флешки, они до смоков бегут, ломают тайминги, да, что называется. Вот видите? Нету первого смока. Человек стоит в нужное время, в нужном месте. Бам! И посмотрите просто на вот эту доводку. Посмотрите на скорость. Это реально lighting fast. Никола Тесла. Ну просто человек вот, блядь, вот так вот мышкой двигает. Но настолько у него мышечная память и нейронные связи развиты, что он это попадает просто. Он в себе уверен. У него все регает. Что еще нужно в этой жизни? Ну это слишком сильно, ребят. Смотрим, что как с экрана Киасуки. Как он кайфанул вообще. Он прям вот так мувается. Да не, это прям очень жестко. Не попали в кол. Подрезки раунд. Так, ну подожди, ну давай флеш. Сразу бежать. Ну да. Ну вот, кстати, блядь. Да, здесь такой же момент, кстати. Кто подметил, это просто, ну, круто. То есть, вместо того, чтобы забрать рампу, человек кидает первую флешку и вторую. Это может быть частью раунда, это может быть чем-то еще. Но смысл просто в том, что как бы сейчас было бы хорошо, если бы он вот здесь стоял не с флешкой и не прятался бы, а просто забрал. Согласитесь, было бы круто. Ну, было бы реально круто. Ай-яй-яй. Так, это скип. Нет, это не скип. Это микро Киасуки. На хоум-видео. О! Крутяк. Смотрите. Тоже такая часть хитрой микры. Смотрите, пролетает молик. Он знает, что если пролетает молик, то можно попробовать чела увидеть на гранате. И вот, в принципе, этот момент. Ну, плюс ему тушат, понятное дело. Не надо же на фулл хп проиграть. Но вот этот момент. Просто тоже для вашего сведения можно так игроков подъебывать. Это круто. Так, и Киндер там с кем-то расправился. Ну, вся команда погибает, пока калаш... тут еще вот так. Блять! Я хочу, чтобы Киасуки кого-то... Не понял. Сделаю роспись. Можно распись от того разборщика и гения.
Тяжко, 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 ребят. Все, я понимаю, что уже матч там, я понимаю. Сейчас уже мы заканчиваем с вами. Ну, снайпер дифференс, да, кстати, сейчас можно назад вернуться и посмотреть, как Илюха умер. Это снайпер дифференс, кстати, реально жесткий. Пипец. Прям, ну а что ты сделаешь? Да, он слишком уверенно играет. Он, знаете, ну, просто он... Когда он мазал последний раз? Ну, посмотрите, даже, ну вот, даже уже Киосуки просто бежит, он, ну, просто в шоке, понимаете, от происходящего. Ник 7-13. Тайм-аут. Он мазал, когда сказал, что он не мажет. Тихо, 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 тихо. Ну, на Дасте не мажет, вот именно... Да, опять, да что ж такое? Ну, ребят, когда у вас авик вот постоянно находит вот такие вот фраги... Это Моноси выпускал кабанчика. Называется, смотрите. Он говорит, короче, Куксан, ща выходишь, я пикну под это дагу. Блядь. Не, ребят, тут именно ну, вот просто чувак с ником молодой показывает, как играть Dust 2 с авиком. Ну вот именно на этой карте, да. Именно сейчас, именно в текущем матче он показывает, вот как реально, ну, круто играть. Я кайфую. Честно. Папе Вольно дало ли это новое дыхание? Как капитану дало новое дыхание, вне сомнений. Давайте за ник раунд посмотрим. Так, о, они на троих заходят, да нет. Все. И как тут убить? Он знает, что тип в окне, его просто убивают без шансов. Можно 2016 распис сделаю. 2016 собираю. Ну, конечно, по Максу вот так попадут. Ну, не здесь. А как он попал, кстати? Посмотрите, насколько он Макса просто разъебал. Он ему в ногу попадает, вы понимаете? Это как надо переться. Нет, ну а как надо переться, чтобы вот так вот попасть просто, еще и по Киосуке? Там был момент, когда они втроем на пальме стояли, Илюха смотрел грибы, а двое дебилов за ним стояли, попу его поддерживали. Да нет, все, к сожалению, тут игра закончена. О, кстати, молодому наконец-то Илюха дал по башке и... Ну чё, народ, погнали нахуй. Тут, лови флешку. Ай. Ай. Ну, я говорю, это вот я добегиваю на фейсте. На самом деле. Это прям, ну, все, нет, вот их схавали. Давайте, вот именно не с точки зрения мака, именно с точки зрения микры, тут, ну, наверняка можно сказать, за фольным смотреть нечего было. А за молодым видео делаем по-любому. Сегодня, завтра, послезавтра, 3 дня мне дайте, я еще посмотрю демки, поизучаю. И по Киосуке уже видео есть, оно на ютубе. По Ника, я считаю, что здесь вообще Falcons не играли в КС командный. Я считаю, что они здесь особо не тренированные. И вот мне прям, поэтому как-то так. Надеюсь, вам понравился новый ракурс. Я постараюсь потом сделать еще круче. Вот, мы с вами сегодня кайфанули. Я надеюсь, что сегодня вечером вы еще увидите мой состав, с которым мы будем тренироваться. Фасик еще не включили, поэтому я, собственно, сейчас и с вами удаляюсь, так скажем. Всех обнял. Ракурс, надеюсь, вам понравился, так же, как и стрим. И мы с вами увидимся. Всем пока, всем спасибо еще раз, ребят. Было реально круто.